Нітанягу каже про те, що Ізраїль буде продовжувати воювати у секторі Газу, допоки всі цілі не будуть виконані, допоки не буде знищений Хамас. Він каже, що можливості до перемовин вони слабшають. Що відбувається загалом зараз у секторі Газа? Яка ситуація? Ну а потім, звісно, спитаю і про Хезболу, тому що там Іран зробив одну заяву. Думаю, ви бачили. В секторе газа происходит ряд событий военного характера. И наиболее, скажем так, знаковое – это завершающий этап операции, общевойсковой операции в самом южной части сектора газа, в городе Рафиах. Операция вышла на завершающий план, когда мы говорим об ее общевойсковой стадии. То, что силы израильские должны остаться, и они останутся – непосредственно в районе границы между Рафехом и то есть Газой и Египтом, это почти несомненно, там масса контрабандных туннелей, по которым из Египта в Газу доставлялось и до недавних пор вооружений. И с этими туннелями необходимо разбираться. Их нужно все выявить и далее нейтрализовать. И далее не давать противнику вырыть новые туннели. Ради этого необходимо контролировать определенную территорию, зачистить эту территорию от строений и так далее. И так далее. Но в целом общевойсковая фаза в Рафиахе завершается. А это значит, ко всему прочему, что в остальных еще остается одно место, не затронутое общей войсковой фазой, в центре Газы. Это такая второстепенный эпицентр активности Хамаса. Но все завершение действий в Рафьяхе означает, что Израиль перейдет по большей части к рейдовым действиям и действиям по контролю очень необширных участков территории. То, что в общем, происходит в северной части Газы уже сейчас, а значит, будут высвобождены значительные силы для других действий, скажем, на севере Израиля. И попутно, раз уж мы говорим о Газе, можно сказать, что как раз вот эти рейдовые действия в северной части Газы происходят прямо здесь и сейчас. Две бригады занимают один из тех районов, который уже был когда-то зачищен, но зачищен не полностью по определению, потому что его не оставили под контролем, оттуда ушли, Боевики Хамаса, исламского джихада возобновили там свою активность, стали накапливать за несколько месяцев новый потенциал, так как они не были все уничтожены. И сегодня их навещают снова с целью не дать поднять голову и, в общем-то, понизить этот потенциал на x процентов, как это, собственно, и планировалось в рамках такой стратегии. Если территория не берется полностью под контроль, значит, ее нужно навещать. Іран сьогодні зробив заяву на тлі розмов про те, що Ізраїль може атакувати Хезболу. Так, от, власне, в соцмережах ікс представництво Ірану при ООН написало, що у разі наступу Ізраїлю на Ліван, де базується бойове угруповання Хезбола ліванське, розпочнеться війна на знищення. Наскільки впритул ви підійшли до цієї війни? Я думаю, что ну, война на уничтожение и тому подобное высказывание вообще о том, что Израиль должен быть уничтожен, это является частью, э, частью лексикона иранских официальных лиц и вообще частью иранской идеологии. Собственно, поэтому Иран, Иран и иранская ядерная программа воспринимаются э, как серьезнейшая угроза. Когда кто-то говорит о твоем уничтожении и подозревается в создании ядерного оружия, выводы достаточно понятны. Значит, но пока ядерного оружия у Ирана нет. А вот что Иран опасается, чего Иран опасается, это того, что э, Израиль примет решение об, по, об масштабной операции против важнейшего иранского инструмента на Ближнем Востоке. Хизбалла является именно таковым. Это даже не просто какая-то марионетка, пушечное мясо. Это беспримерная в истории, я бы даже сказал, террористическая организация квази-государства, это на протяжении 40 лет десятки миллионов, миллиардов долларов вложены Ираном. Вложены не только десятки миллиардов долларов, но масса ресурсов и усилий. В том числе это делалось для того, чтобы устрашить Израиль от удара по иранской ядерной программе. В том плане, что если Израиль будет думать об этом шаге, его ждет возмездие со стороны Хизбаллы. Ну и если он решится, то, по крайней мере, заплатит высокую цену. И так как они понимают, иранцы понимают, что израильское руководство очень близко к этому решению, я не знаю, будет ли оно принято. На мой взгляд, необходимо его принять. И если да, то это должно произойти в ближайшие дни или недели. В том числе это увязано с окончанием общей войсковой операции в Рафехе. Иранское руководство всеми силами, а заодно и Хизбалла и другие пытаются устрашить Израиль и заставить Израиль от этого шага отказаться. И, собственно, заявления такого рода и разного рода действия это являются, являются частью подобной стратегии. Ну, власне, через спрацьовує тоді це, что что... Є інформація про те, що ультраортодоксальні євреї протестують проти призову на військову службу. В Єрусалимі відбулися протести. Ці відео є у соціальних мережах. Людей було досить багато. Направду. Що було на їхніх плакатах? І загалом що, про що цей протест? Но ну, этих этих господ война и угрозы Ирана, то есть их конечно война тоже интересует, но это люди. Речь идет о людях об особо радикальных представителях ультраортодоксальных евреев, которые конкретно проводили ту демонстрацию. Текущие актуальные мало их, не то что мало их интересуют, у них они живут в своем мире и в своем подходе это как раз те о ком вы говорите это не те люди которые собираются служить в армии даже если их попытаются призвать при том даже попытаются призвать силой для них э, это абсолютно неприемлемый исход и это их реакция на, собственно, попытки общества что-то изменить. Общество и в том числе и политические решения, которые, скажем так, продиктованы желанием изменить эту ситуацию. Кстати, желание, оно частично мотивировано политически в том числе. В тому числі многії пытаються uh, привести к тому, щоб нинішня коаліція распалась. це один із аспектів данной проблеми. Но річ конкретно йде об особо радикальних представителях, которые в армію идти не собираються іран стати стоїть угроза, питання. Про те, щ... що... а стоїть питання про те, щоб їх перезивати? чи що стало першою причиною? Во-первых, во-первых, в израильском обществе уже многие десятки лет стоит э, этот вопрос, что, что значительная часть представителей ультраортодоксальной общины не служат, то есть они не все обязанности выполняют граждан, а с другой стороны, у них иногда есть дополнительные права. Когда они учатся в религиозных школах, они еще и получают небольшое, но субсидирование. Mm -hmm. То есть тут есть проблема, что они и не задействованы, очень многие из них в экономике, 50% безработицы среди мужчин. Кстати, женщины, так как не учатся в в религиозных школах имеют право по их понятиям работать. И из женщин до безработица 25%. Так вот, несмотря на многодетность, это семьи, как правило, очень многодетные. Ну а э, сегодня на фоне войны, когда э, резервисты презерваются, гибнут гражданские недавние, а вот есть такое прослойка общества, которое не служит и отказывается служить, mm -hmm. и более того, есть некие законные на это основания, заформальные, то это вызывает в обществе очень серьезное дополнительное неприятие. Плюс суд, израильский верховный суд, постановил, что оттягивать решение по данному вопросу нельзя, что должны быть приняты решения. Призываются, не призываются, если да, то как. Ну а э, так как э, партии ультраортодоксальные являются своего рода балансом в любой коалиции почти в любой коалиции десятки лет, и для этого не главный вопрос не служить в армии, для них это важнейший вопрос. Любая коалиция оказывается под угрозой распада, если этот вопрос на повестке дня. В общем, это сложнейший многогранный момент в израильской внутренней политике и общественных отношениях. И сегодня еще и тут политический аспект в том, что противники, представители оппозиции надеются, что за счет этого удастся привести к падению нынешней коалиции. Обсуждение этого вопроса здесь и сейчас. Прямо в ці дні. Ну, а ми бачимо розгон особо активних, бажаючих служити в армії, що, собственно, з сторони тут нікого вже не удивляє. Я вам дякую, пане Давиде, дуже за розмову, що ви долучились. Давид Шарп, військовий оглядач з Ізраїлю, був нашим першим гостем. Дякую. Всього найбільшого.